Привет, Жора. От меня лично. Храп Видосика поздравляет тебя с днем рождения. Привет передаю тебе, Храп Стрим. Храп Видосик помнит о тебе и помнит твой любимый образ. Расти большим, не пей, не кури, тащи. Желаю тебе настоящих друзей в жизни, вырасти настоящим мужиком, держать свое слово, Жора. Желаю тебе красивую жену, хороший компьютер и много-много скидок в Steam. И наконец-то, Жора, я наблюдаю за тобой, Храп Видосик, если ты меня помнишь. Затащи в Харькове смотрителя. Ты же можешь. Давай, братан, удачи.